Мои коллеги вполне раскрыли тематику сегодняшней встречи. Я со своей стороны хотел бы отметить, что лично мною и моими коллегами из других общественных организаций э, осуществлялся сбор информации, э, на основе которой э, специалисты могли бы э, дать оценку действиям нашей власти в отношении этого конкретного объекта, припортового завода. Э, к сожалению, вот мы уже как два года живем якобы по-новому. Как нам говорили, гласность для журналистов, меня поймут, сейчас очень актуально обсуждается. Все открытые, все проевропейские госорганы у нас, и все сменили свои роликсы на электронные часы, и все начали общаться якобы с своими избирателями. Я хочу отметить, что собрать что-либо хотя бы какие-либо более-менее значимые документы, на основе которых можно было бы провести какой-то анализ, не представилось возможным, потому что наши чиновники общаться с, обще... с общественностью не хотят вообще. Все мы знаем, что у каждого чиновника в соответствии с законодательством Украины предусмотрено время приема, часы, во время которых человек должен находиться на месте, вести прием и отвечать на вопросы граждан. Но они, к сожалению, не привыкли к этому. Мы неоднократно посещали с рабочими визитами фонд госимущества именно заступника председателя Гайдутского, который, ну, по всей видимости, курирует этот процесс относительно приватизации, антимонопольный комитет, ну и, естественно, Министерство экономического развития. К сожалению, в большей степени эти встречи не приносили никакого результата по одной простой причине, потому что никого на месте нет. И если на месте нет человека, то он или в командировке, причем на протяжении последнего года, в срочной заграничной командировке, или же его просто нет. Эпогеем этого всего было то, что мы приходили уже на прием к министру, кабинета министров, который занимается непосредственно организационной работой кабинета министров и задавали вопрос. Подскажите, пожалуйста, почему мы не можем задать вполне нормальные, адекватные вопросы касательно приватизации вот этого важного объекта профильным служащим Министерства экономического развития? Нам отвечали, что ну вот же есть номера телефонов, давайте мы сейчас выясним, давайте позвоним. Ну, говорю, давайте, звоните. Человек поднимает номер телефона, ну, звонит, и все глухо, глухо, никто трубку там не берет. Ну, поизвинялись, мы оставили жалобу, и что вы думаете, спустя месяц что-то поменялось? Нет. И у меня такое впечатление, что это все делается, ну, то ли целенаправленно, намеренно, потому что, видно, поставлена команда приватизировать, и приватизировать, возможно, как-то не так гласно, как говорят нам по телевизору, потому что, ну, критики же никакой нет. Вы проанализируете информационное поле, которое есть сейчас. Все только хлопают, нашим министрам хлопают, премьер-министру. Все молодцы, а результат какой? Результата нет никакого. И э, никакой гласности, ее в принципе нет. Мы отправили огромное количество запросов во все министерства, которые так или иначе имеют отношение к этому объекту приватизации. Мы в ответ получили или же отписки, ну то есть там банальная отписка, это берется 4 страницы закона, копировать, вставить, и вы получаете ответ на письмо, как делают все чиновники. То есть, по сути, там ничего не понятно, и конкретики нет никакой. Или же просто не отвечали. Все эти документы наши общественные организации размещаются на странице Facebook. Эта страничка называется «Рабочая группа испытаний деятельности природных монополий». Если кому интересно, все могут ознакомиться и понять, насколько действительно гласно и эффективно работают наши госорганы, ну, в том числе относительно этого объекта. Мы по результатам нашей деятельности собирая эту информацию. И э, не понимая э, ну, по большому счету, как если же в законе предусмотрена возможность э, общественности э, принимать участие в этих процессах, да, при, проводить анализ какой-то э, законности действия власти, мы не, мы, нам не дают просто-напросто э, никакие документы, не дают э, никакую информацию. Мы э, подготовили соответствующий иск который мы подали в окружной административный суд города Киева. Подали мы его не так давно, это всего лишь два дня назад было, но я думаю, что вот этим именно путем, если чиновники не хотят открыто давать гласную информацию, которая подлежит распространению в соответствии с законом, то мы попробуем это сделать в судебном порядке. И вот во время рассмотрения этого судебного иска мы увидим действительно, насколько открыто у нас работает система и что поменялось спустя эти два года, которые мы уже с вами живем в свободной стране, вот. и посмотрим, как мы получим информацию уже на судебные запросы, которые будут отправлять суд в эти же министерства по нашим ходатайствам. Ну, я думаю, что дальше будет только интереснее.